Такое средство очень эффективно. Рецепт его знали еще наши прабабушки. При помощи него вы сможете избавиться от кашля и боли в горле всего за несколько часов. Ведь в былые времена не было такого разнообразия лекарств, как и в современном мире, что является плюсом. И поэтому наши бабульки сами готовили себе всевозможные средства из трав, кореньев или семян. И именно об одном из таких работающих средств я и хочу вам сегодня поведать. Готовить его очень просто. Абсолютно никакого вреда для здоровья оно не несет. А вы сможете в очень короткие сроки вылечить кашель, ангину, воспаление миндалин или боль в горле. В частности, такое средство эффективно при первых признаках простуды. Вы просто за пару часов сможете полностью избавиться от своей болезни. Итак, как же нужно готовить средство? Основным компонентом является тмин. И знаете ли вы, что его семена очень часто используют в современной медицине для избавления от кашля, в том числе бронхита и даже у маленьких детей. Для примера, для полоскания больного горла используют отвар семян растения. Инфекция сразу отступает, а также человек начинает спокойно отхаркивать мокроту. Кроме этого, тмин очень полезен для пищеварительной системы. Избавляет от колик, вздутия или диареи. Семена можно применять при менструальных болях в качестве мочегонного средства, а также для улучшения лактации. И вот как приготовить средство от кашля и боли в горле. Вам понадобится семена тмина в порошке 70-80 грамм, стакан воды или 250 миллилитров и 1 столовая ложка коньяка. Семена нужно перемолоть в кофемолке, чтобы получить нужное количество порошка. Затем поместите тмин в стакан воды, вскипятите и варите еще 10 минут. Масса должна получиться густой. Затем выключаем огонь, закрываем кастрюльку крышкой и пусть настоится еще минут 10. Следующий шаг – это сцедить отвар и добавить в него еще 50 мл воды. После добавления воды нужно снова довести до кипения, выключить, немного остудить и добавить коньяк. Вместо коньяка можно использовать обычный спирт. А принимаем такое лекарство следующим образом. Каждые полчаса принимаем по 1 чайной ложке средства. Уже через 1-2 часа стихает боль в горле и прекращается кашель. Лечение нужно проводить 4 часа подряд, но можно и дольше. Если боль и кашель не стихает, можно повторить 2-3 дня подряд. Единственным противопоказанием к приему этого средства является заболевание почек. На сегодня все, дорогие друзья. Берегите себя.